краски шелка в город мой, такой родной. Силы сплетаются, люди пытаются гнаться за стрелкой часов. Города здания без опоздания под покрывалом веков. Город мой, такой родной. Я пью до дна за свой любимый город. И мне так дорог, так дорог. Песня река, дарю тебе мой город. Ты мне так дорог, так дорог. Манит звезда меня, мчат поезда меня, только везде не успеть. Голос по проводам, где же я пропадал? Город мой, такой родной. Там, где я пойман был первой любовью, бежит за мечом детвора. Времени мой, следы мои смоет, однажды мне будет пора. Город мой, такой родной. За свой любимый город. Ты мне так дорог, так дорог. Песня века. Так, молча. Не ходить. Городок мой совсем небольшой, его город все называют. Вырастают к нему всей душой, уезжают, но вновь приезжают. Здесь давно уж сады зацвели, сильно пахнет зеленью весною. И скажу, прошу наших клиниц, ничего уж поверьте.
нету, нету места на свете теплей, нету как ни банально прекрасней, потому спешу я скорей. Городок солнце, город мой облака, я спешу к тебе, как на свидание, быть на правду сказавши когда-то мудрец, в каждом городе Горловка, далеко до Версаля, Парижа, где легендарная «Катюша» звучит в исполнении лауреата международных конкурсов Елены Марченко. Я лгал.
дедовский куплет. Ах ты, родина Россия, сколько вытерпеть смогла. Умирать ты не просила, но не всех уберегла. Что не цинь, почти что каждый день, то боится, что командир. Ты скажи, ответь, когда же будет этот самый мир. Мы тянем лямку туда-сюда, война не наша, она беда. Вот как воюем, закатим пир, сынок родится, им будет мир. Мы тянем лямку туда-сюда, война не мамка, она беда. Вот так воюем, закатим пир. От винта! Перелетные птицы, только бы наши дни полюбить, а на завтра приказ не дано. Саур могилы
пришло освобождение на юго-восточный район области и дальше на запад в Европу. Дорогой ценой досталось освобождение Донбасса. Период временной оккупации. Почти 280 тысяч мирных жителей области и военнопленных были замучены гитлеровцами в лагерях смерти, расстреляны и брошены живыми в шахты. Боевые действия на склонах легендарной Саур-могилы повторились в 2014 году. Нынешнее поколение дало достойный отпор нацистской нечисти. Деды могут гордиться своими внуками. Хочу обратиться к молодежи, тем, кто не испытал ужасов войны. Посмотрите на стены у подножия Саур-могилы. Сколько фамилий погибших увековечено на них. Читайтесь и узнаете, откуда они пришли освобождать Донбасс. Это сыны многонациональной страны Советов. Их даты рождения поведают, как рано из жизни оборвались, как много они не успели сделать. Так сделайте вы во много раз больше. Это священный долг живых. С каждым годом становится все меньше и меньше тех, кто в ожесточенных боях освобождал Донбасс и свое отечество. На смену им приходит новое поколение, которое не знает мук и страданий, выпавших на долю дедов и прадедов. Поэтому чествуйте их. Они сделали все, чтобы вы не знали ужасов войны. Слава освободителям Донбасса! Слава их героическому подвигу! Слава нашей Донецкой Народной Республике! Для возложения цветов в блоку памяти павшим в боях за освобождение Донбасса и легендарной высоты Саур-могила приглашается глава Донецкой Народной Республики Александр Владимирович Захарченко, члены правительства и депутаты Народного Совета Донецкой Народной Республики. Смертельные схватки в степи,
это Донбасс. Разруха и смерть на пути, это Донбасс. Отвага и доблесть в сердцах, обида и горечь в глазах, это Донбасс. Сорки Донбасс. Первым поднялся с колен сильный Донбасс. Земля твоя ждет перемен, гордый Донбасс. Продажную власть разогнал и русское знамя поднял, это Донбасс. Храбрый Донбасс. Новороссия, шанс тебе судьба дает, Новороссия. Традиции славных отцов ты сохранил, и ратные подвиги их не посрамил. Подраски и мир твой стяг, трепещет пред русскими враг, это Донбасс, славный Донбасс. Русский мир героев ждет, Новороссия, шанс тебе судьба дает, Новороссия. Наверное.
Она держи ровно. Это наше.